Привет, друзья! Приветствую вас в новой серии фильма из цикла «Как я строю дом Шерлока Холмса». Ну, наверное, помните, в прошлой серии мы с вами делали деревянную отделку. А я вам обещал в прошлый раз, что, как говорится, в этот раз мы начнем облицовывать недостающие части камина известняком. Известняк называется серо-сиреневый. Вот, друзья мои. Как сказал один дяденька известный, мешай дело с бездельем, с ума не сойдешь. Вот я немножко его перефразировал и начал мешать типа работ. Пока морозы не пришли, а они уже по ночам вот прям реально пришли. Холодно сегодня было, как в морге. Вот для этого я поменял тип работы. Взялся за это сомнительное занятие. Я ж ни хрена не каменщик и не печник, но тем не менее заказал я плиточки ровно такие же. Сделали мне их под заказ. Опять мне повезло. Ребята и лишних денег с меня не содрали. Просто сделали. Вот. Сейчас буду облицовывать. Работает такая тонкая и для меня не совсем понятная, поэтому буду снимать такие готовые результаты, моменты. Все, ребята, давайте. Давайте делать. А то мне, честно говоря, даже как-то стрёмно. Реально стрёмно. Потому что у нас это все не совсем в уровне. Бляха-муха. Ну, как-нибудь да победим. Это такое, ребята, я бы сказал, хреновое занятие. Не имея особого навыка, заниматься этим делом, конечно, сложновато. Потому как еще и кирпичик не очень ровный. Шовчики потом придется подзатирать. Ну ладно. Я же сам заказчик-то. Сам себе заказчик. Уж не обижу исполнителя-то работ. Сука, он такой этот клей липкий. Его потом так сложно отмывать. Вообще, ребята, конечно, как я прочитал на самом клее, надо сначала расшить все швы. Но я, правда, расшил. Но не так, как они рекомендуют. Потом швы затереть. Потом через там 5 месяцев укладывать. Температура должна быть просто пипец какой теплый. А у меня она просто пипец какая холодная на улице. Сейчас, правда, солнышко немножко разогрело. Так что, может, я и неправильно делаю. Ну, не может, а скорее всего неправильно. Ну, как минимум, я делаю. Делаю так, как надо мне. Сейчас вот раствор разработаю и, наверное, закончу. Все-таки. Потому что обещают через неделю потепление какое-то, прям такое. Пипец какое внезапное. Вот. Будет потепление. Продолжу. Как сказали в каком-то фильме слова, не забывай про горизонт.
Не забывай про горизонт. Все будет, ребят, хорошо. Это я шучу так. Неловко. Все будет. Охренеете, когда я закончу. От восторгов. Скажите, ну ты, брат, молодец. Но у вас одна надежда. Так-то мне сказать, это некому. Похвалить меня. Для кого строю дом Шерлока Холмса? Самому иногда интересно. Как-то вот так вот. Чудовищная моя собака убежала на улицу. В доме мерзнет. Я ее отпустил. Они, кстати, разные. Вот что плохо. Есть тоненькие, есть такие вообще пипец. Мега сколотые какие-то. Ну, в принципе, так и должно быть, я думаю. Вот, ребятушки, вот так вот. Пока вот такое вот уебище. Ну вот, друзья. Это то, что я сделал сейчас до укладки следующей плиты. Потому что следующая плита у меня пока не готова. Мне ее пока не сделали. Еще мозги компостируют, но не сделали. Сделают. И, соответственно, я продолжу дальше. Есть у меня камень еще и на трубу. И на все вот эти мелкие заделочки, которые надо будет тоже, безусловно, заделать. Вот, ребятушки, значит, такой у нас расклад. Нормальная работа. Нормально все получается. Будет очень красиво. Безусловно. И будет все как надо в нашем доме в будущем. Сейчас, наверное, покрою вторым слоем окошечко свое. Если время хватит, конечно. Второй слой, ребята, это уже что-то. Он уже дает ожидаемый нами эффект. Эффект ослабевает только в тех местах, где пробивается смола. Потому что щиты продают, конечно, не совсем, видимо, сухие. И смола кое-где вылезла, вот как здесь, например. Но это полная фигня. Тонировка, колеровка, как правильно ее назвать, все спасет, все закроет. Вот так вот и живем. Поделал что-то, рыбу половил, за грибами сходил, бегал бегом. Ну, пора опять дорогу. Ладно, друзья мои, сейчас я все тут нарядно сделаю, покажу вам. Ну все, друзья, второй слой уже получше. Уже получше, сейчас он впитается. И, конечно, приобретет он какой-то вид после того, как его покроешь лаком. Так, что там у нас падает? Перти падает. Перти падать не надо. Клея тоже не надо. Где-то наша собака-то вырвалась на волю. Ну все. Че, ребята? Короче, хватит. Значит, хватит на сегодня. Пускай теперь все это сохнет под лак. Потом заколируем, пойдем дальше. Все будет нормально. Здесь тоже подсыхает более-менее прилично. Собаке лежанку делал, удрала, блин. Сейчас, короче, прочищу, подмою чуть и оставлю сохнуть. Все, ребята. В следующей серии встретимся. Продолжим стройку. Будем строить, пока здесь все не будет просто мега красиво. Все, ребят, пока. До встречи на канале.